Добрый день. Значит, пытаюсь диагностировать, что с машиной. Значит, пробовал, отключал форсунки, подачу. Ничего не меняется, как-то странно, она даже не троит. Вот, то есть как-то все подозрительно. И еще момент. Вот, значит, снял я патрубок. Вот, на коллектор. И сейчас послушайте, какой звук стрёмный. То есть то, что было та-та-та, это ерунда все. Что-то слишком стрёмное, да? Вот такая вот история. Звук прям как с автомата, аж страшно к ней подходить. Кажется, что он сейчас взорвется.